Вітаємо вас у нашому інтернет-магазині «Шериф». Пропонуємо вам відео-огляд мультитулу легендарної торгової марки Leatherman. У нас на обзоре мультитул Leatherman Sidekick. Вот такая вот симпатичная подарочная упаковка. Минималистичная инструкция. У нас в наборе идет вот такой вот хороший качественный нейлоновый чехол, крепкий. Здесь у нас петля под пояс. В наборе идет карабинчик, маленький головка, шестигранник и открывалка для бутылок. По мультитулу. Достаточно компактная версия. На нем идет металлическая клипса для крепления на пояс или под карман. В быстром доступе у нас идет нож с замком. И пила также идет с замком. Очень удобно сидит в руке. Подпружиненный механизм. Очень тоненькие, аккуратные губки. Сведение хорошее. Есть узкая часть для крупных частей и сами кусачки. По инструменту. Отвертка. Крестовая и плоская. Широкая крепкая отвертка. Они идут на пружинных фиксаторах. С этой стороны у нас идет вот такой вот маленький серейтерный нож. С этой стороны можно подтолкнуть, чтобы удобнее было. Следующий консервный нож. И на консервном ноже идет насечка для зачистки и изоляции проводов. И последний в этом наборе у нас еще идет колечко для темляка. Вот такой вот свободная фиксация. Если нужно повесить шнур. Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшло до 15-ї години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових оглядів та новинок на ринку мультитулів.